Всім привіт! Привіт, всім! Дякую, що сьогоднішній вечір проводите разом з нами. Починаємо нашу лекцію, як створити бренд одягу зараз в кризу. Всім здається, що це дуже страшно і неможливо і найгірший не час, але ми вам хочемо розповісти про свою історію, тому що ми починали наш бренд. в кризу. 10 лет назад, да. сами понимаете, какая была кризис, какой это был кризис и какое было состояние экономики в нашей стране, и так было страшно. Но мы начали, и сегодня расскажем вам, как создать свой бренд одежды в кризис. Так, ну давайте спочатку знайомиться. Е, мене звати Анастасія Маркотан. Я провчилася 6 років в інституті журналістики, е, так і не попрацювала, принаймні, за гроші в журналістиці. Далі 3,5 роки я працювала керівником відділу клієнт-сервісу в Genius Marketing. Це одна з найбільших на СНД просторі інтернет-маркетингових компаній. Е, і Після цього ми з Ірою створили бренд «Трємпіль», тобто я є співвласницею бренду «Трємпіль», також двох шоурумів українських брендів. А також прямо зараз, що буде ще одним доказом того, що не потрібно боятися кризи, я запускаю свій бренд і розповідаю про це в своїх соціальних мережах. Тому про це ми ще пізніше також поговоримо. тоже представлюсь. Меня зовут Синецкая Ирина. Я не состоявшийся юрист, судья, магистр права, точнее, состоявшийся магистр права, но в юриспруденции я, конечно, поработала, но поняла, что абсолютно не мое. Я хочу более свободного графика, я хочу более свободной жизни. Я пошла на подработку, меня Настя пригласила на подработку в компании ради новогоднего подарка и осталась в крупной маркетинговой компании на три года, стала руководителем отдела продаж и в последний год, когда я уходила, у меня было 60 человек в моем подчинении. Но а, я решила уйти. Сейчас мы, ну, знаете, расскажем, как это случилось и почему. А, я сооснователь бренда Пальто Тремпель и двух магазинов с украинскими брендами Шоуру, которые находятся в центре Киева. Если бы не было коронавируса и такой физический бизнес жил хорошо в этот год, я думаю, что у нас бы был уже третий, четвертый магазин в этом году. У нас был он в плане. в Украине. Но мы поняли, что как круто иметь возможность зарабатывать на бренде одежды и продавать одежду онлайн, в интернете, Таво не кризис. Або не криза. Тож чому вам взагалі може бути цікаво нас послухати? Чому ми маємо якби можливість зараз тут перед вами виступати? Ну, по-перше, як ми вже сказали, ми запустили свій бренд одягу е фактично за три тижні, який вже існує е успішно п'ять років. Цього року ми здійснили його ребрендинг. Також ми відкрили два шоуруми, як я казала, в центрі міста, е через які пройшло. Напевно, більше 400 брендів, тобто у нас у двох шоурумах по 25-30 брендів, які періодично змінюються. Ми з ними знайомі, ми знаємо їхні історії. Ми знаємо, які бренди вистрілюють, круто продаються і потім відкривають свої шоуруми, А які бренди е загинаються, е закриваються і не продаються. Uh, мы начинали с, шести, с партии с шести пальцев. І виросли до пальт до партії в півтори тисячі одиниць, і е, е, насправді зараз ми повернулися до лімітованих невеликих колекцій. Про це так само розповімо. Також коли ми представлялись, ми забули розповісти, що ми е, створили свій курс е, по створенню бренду, де дуже чітко ми йдемо від моменту е, ідеї до реалізації отримання вже перших коштів. Е, цей курс ми запускали три рази, і у нас відбулося більше 30 потоків. І це виходить більше 250 десь учасниць, серед яких є учасниці, які успішно запустили свій бренд. И, наверное, наверняка, вишь, это то, что мы на ваших помолках за пять лет в бренду втратили более чем тысяч долларов. Мы ну, как втратили, мы стояли. Это опыт, да. Так. Который тоже мы вам расскажем про наши покапы, чтобы ни в коем случае вы не повторяли наших ошибок и учились на чужих ошибках и не долларов это стильно. Да. Это очень много. Я каждый раз тоже думаю расскажем немножко о том, как все начиналось. Наш слайдик называется «Пять шагов от идеи до реализации», и это наш личный опыт. Давай на пальто дивляться. А, а да. Вот это, кстати, раритетная фотография. Это первая наша бирочка. Первая бирочка — это Ирине Нихтеки с балкона офиса Genius Marketing, где мы еще работали. Мы с Настей работали на работе. Это была классная компания, правда классная, с супер продвинутая, уровня очень высокого. У нас были супер классные клиенты, огромные команды, хорошие зарплаты. Но в какой-то момент, нам было по 22 года, мы были юные и горячие, мы поняли, что мы выросли и достигли своего потолка, и больше не хотим работать на кого-то. Несмотря на то, что у нас был замечательный босс, несмотря на то, что замечательные команды, и э, мы реально были сыты и ездили даже в разные заграничные поездки с командами и так далее. Мы поняли, что хотим собственный бизнес. И э, родилась такая идея у нас после какого-то собрания, где нас там отчитывали. Ну, знаете, вот эти все... Я... Да. видели, как промотали. <свят> вы поставьте плюсик, если вы знаете, что такое, когда надоедает работа, свободного плавания, хочется реально чего-то другого. Поставьте плюсик, мы все видим в чатике здесь, в, э, на ютубчике. И в этот момент мы поняли, что хотим что-то новое. Сидели с Настей на балкончике, пили винишко, и пришла идея: давай делать бизнес. Мы шить не умеем, сразу скажу, абсолютно. То есть даже пуговицу мы криво пришиваем. Uh, ничего тогда не знали о швейном производстве, как это все работает, uh, за что поплатились, об этом тоже расскажем. Но uh, мы поняли, что это хороший бизнес, была волна патриотизма, очень сильного любви к украинским брендам, росла волна... Uh, получается, был очень большой скачок гривны, и мы понимали, что в масс-маркете одежда стала дороже в два-три раза, и что люди не хотят покупать масс-маркет. Плюс мы сами уже выросли с масс-маркета и уже не хотели покупать там бершки, зари и так далее, потому что ну, у нас уже был совсем немножко другой уровень заработка, и то, как мы хотели выглядеть, не соответствовало масс-маркету. Ну и также была проблема, а, а мы решили, почему шить пальто, у нас монобренд, мы шьем только верхнюю одежду. Потому что мы решили, что платье уже был must, must have и woke тогда существовали, и а, на этой теме мало заработаешь. Ну, то есть мы просчитали маржинальность платья, себестоимость пошива ткани, ну так посчитали, как бы 2-5, да, но ну, не 10. А, и а, решили, что тогда мы делаем пальто, потому что пальто осенью, а это было как раз август, мы тогда решали, это то, что нужно будет. У нас не было пальто, и мы закрывали свои проблемы. И мы понимали, что пальто стоит 100 долларов. Ну, то есть люди готовы за пальто отдавать 100 долларов минимум. И таким образом у нас родилась идея, а давайте делать бренд пальто. Да, нас и родился нравится. наш бренд. Отож, як я розказала, ми закривали свої особисті якісь е, вподобання, е, і це насправді те, як створюється будь-який бренд, тому що, окрім е, у нас стояла дуже чітка ціль і ще заробити, тому ми шукали справу, в якій ми зможемо заробляти, як заробити нас інтернет. Але крім цього, в процесі якби вибору. Е,